Всем привет. Девчоночки, я уже забегала, убралась. Сережа мой так и кашляет сильно. Даже не чихает, а уже кашляет. Я не знаю, не помогает ему, что ли, вот это лекарство. Попробовать, как я девок вылечила вот этим. Забыла, как я им жидкий для уколов-то лила. Сейчас название забыла. Контролерику я отсадила. Потому что что-то я переживаю за нее. Не прыгай. И сейчас пойду всех выпускать на улицу. Посмотрела -2. -2 и солнце светит. Сейчас побежим открывать их. Водичку они пьют у меня с юдинолом. Вчера опять поставила. Налила чуть поменьше, но они выпили хорошо, чтобы потом водичку им просто подавать. Вот. Значит, налила. Ну, опять 1 миллилитр на 1 литр воды. В теплицу заходишь, прям весна. Вот реально, просто вот прям пахнет весной. Так здорово вообще. Побежим, мои хорошие девочки. Ой, ты зачем что она летела вон и прям в поликарбонат впендякалась. Выбегайте, мои зайки. Что же он так летел-то прям? Выходите. Вот две одинаковые пошли. Так, давайте, мои хорошие. Идите, там солнце какое. Ох. Вот, видите, он сейчас. Топтун. Так. Ну и здесь хорошо. Вот, видите, у меня уже сюда чуть-чуть солнышко попадает. Уже все, здесь теплее. О, сколько здесь? Тут +6. Так что все, солнце поднялось. Зимой этого не было. Зимой солнца не было. Но вот у Сережи мне не нравится от слова совсем. Что с ним такое? Ну, я в плане что? Вот сейчас, видите? Сереж, он сейчас как бы уже так и не дохает, ничего, вот, ну вот как было, а единственное, он кашляет очень. Что такое? Что такое? Девочек кормит. Таня кабачки вчерашние докушивает. Сейчас, видите, не получается у меня заснять никак, как он кашляет. Сейчас он чихал. Смотри, какой я. Не дал девочкам покормить. Что ты какой? Вот видите? Сейчас чихает, а то кашлял. Ну, я заходила к ним, когда убираться. Что делать, не знаю. Что такое? Так, девчоночки, тут. Ну, здесь просто шикарно. Здесь просто шикарно. Этот мальчик тю-тю-тю-толкин. Тю-тю-тю-тю-тю все равно делает. Для мешанки запарилась сегодня опять пшеницу, ну, как всегда. И нарежу им, прям натру. Сегодня траву не буду им никакой делать. Вон много тыквы, вот так вот как сделаю им, прям натру сейчас. Для влажности, ну и для витаминков. Потому что я говорю, когда им кидаешь вот так вот, их очень много. Эти кто-то ест, друг друга отгоняют, не дают кому-нибудь поесть. В общем, сейчас очень-очень много тыковки им сделаю. Запариваю я зерно. Сейчас повторюсь, может быть, кто-нибудь первый раз смотрит. Я, значит, пшеницу кладу, ну или без разницы, можно и овес, и ячмень. Все это промываю сначала чуть, но это, видите, опять уже начал чуть всплывать. Но я эту воду, я стараюсь всегда воды побольше налить, чтобы потом вот это все сверху слить, прям через кастрюлю, понятно, в раковину как бы все это убрать. Могу ложечкой вот так повыбирать, но я уж повыбирала, но, видите, всплыла. И несколько часов вот так вот вода, как вот пар отсюда пошел, ну такая она градусов 50. Можно и поменьше чуть-чуть. И несколько часов она у меня стоит, вот таким образом запаривается. Я прям просто наливаю в кастрюлю, ставлю на газ. Сегодня на печку вообще ставила, мне печка топится. Я поставила сразу прям ее, и она у меня стояла, подогревалась, я не знаю, сколько, часа 2, пока я печку растопила, пока. И вот подошла до горячего она состояния, я ее выключила. И вот теперь она несколько часов будет стоять. Потом я это все, ну вот грязь убираю, и через дуршлаг все это сливаю, всю эту воду. И как бы пшеничка чистая получается.
И очень полезно. Усваивается пшеница так шикарно. Она сейчас размягчится. Сейчас она еще... Вот, видите, пока я ее не могу еще продавить ногтем. Она еще тверденькая. Сейчас пару часов поставить, станет мягкой. Усвоится она намного лучше, чем просто сырая пшеница. И все витамины пойдут сразу девчонкам в пользу. Хотела вам еще раз тыкву показать. Видите? Я ее разрезала, вот я ее помыла. Тут просто как она лежала, видно. Видите, тут одно мясо в ней. И это все мясо. Семечки только начинают. Ну, я имею в виду пустота небольшая, только вот здесь вот. Представляете, какое количество тыквы? Ну, на видео даже не передает, какая она огромная. Только вот здесь вот чуть семечки. Семечки небольшие, куры их легко скушивают. Очень мне это нравится. А вот это все, представляете? Пахнет прям дыня настоящая. Очень вкусная, сладкая. Кто даже себе каши варит, я вам прям советую. Это всякие гитары, груши, мускатные. Важная госпожа у меня здесь. Ну, в общем, все, что вот такое вот грушевидное. Ну, или как лампочка, я там не знаю. Все вот эти вот тыквы очень-очень классные. Хранятся очень хорошо. Так что всем советую. Натерла сколько смогла. Обрезала себе опять руки. Ну, в общем, одно и то же. Все, не смогла больше ничего тереть. Курки то, что вообще не могла дотереть. Я, видите, кубиками нарезала. Мешанку сварю сегодня на этом. Это девчонкам разрезала половинки. И вот эту штуку, вот эту вот, я не буду больше тереть. Но я имею в виду, видите, не пошло у меня. Вот, и вот так попробую разрезать и прикрутить, как капусту. Потому что так они у меня что-то ее как-то не съели. Хотя она мягенькая, видите, она мягкая очень. Не знаю. Ну, в общем, не буду тереть больше, иначе я еле тоже кровь остановила прям. Ну, не так, конечно, как у контролера, у меня побыстрее. Ну, в общем, не буду. Так, дамы пускай кушают. Второй раз делаю сегодня, видите, хлебушек замочила. И я сюда, не знаю, второй день я делаю подряд вот так вот. Раньше так не делала. Я сюда мясокосной муки прям бросила, чтобы она у меня тут как бы разошлась. Бульончик от нее стал не в сухом состоянии, чтобы она там, ну, если не прилипнет к чему-то, то она вся уйдет. Ну, вы поняли. В кормушку в ихнюю на дно все осыпется и толку не будет. Все это на выброс. А я попробовала ее размочить. Не знаю. Вот она размякла. Как бы бульончик, видите, стал. Не знаю. Я вчера так придумала, вот так сделала. Вообще сейчас надо очень в феврале. Февраль, вот этот месяц, самые такие трудные. Куры многие на ноги падают. Знаете, из-за чего? Потому что они... Ну, потому что мы им там мало чего-то даем. Ну, поддерживаем как можем. Но сейчас солнца вообще, наверное, и не будет опять даже и в марте. Ну, я так, ну, знаю. Так. В общем, надо очень много витаминов сейчас давать. Они, знаете что, они свой ресурс все из себя уже выжили для нас. Петухи, ладно, они там яйца не несут, как бы не выжимают свои сока все. Вот, а мы, видите, должны вот именно вот этот февраль, март, мы им должны очень-очень сильно помочь с витаминами. Поэтому я, знаете, всегда берегу тыквы. Ну, кабачок хоть и говорят, там, типа, он кальций из организма вымывает. Ничего, я не верю в это. Ну, стараюсь, конечно, много не давать. Вроде как бы не то, что верю, не верю. Ну, не знаю, кто-то придумал, кто-то сказал, что нельзя. Я уже об этом говорил, тему поднимал. Ерунда это все. Всю жизнь кормили все этими кабачками. А тут один долбанул где-то в интернете и поехали. Я даже примерно предполагаю, кто это мог сказать. И все начали в это верить. В общем, бред это все. В старину все кормили кабачками, и никто ни у кого не падал. Ну, может, и падали, конечно, я имею в виду от разных там причин. В общем, ерунда. Сейчас, ну, вы поняли, да, сейчас надо очень-очень много витамин. Очень много. Потому что ресурсы курица свои израсходовала, накопленные ей в летний период. Насыпала дробленку. Здесь у меня ячмень, кукуруза и пшеница. Ложку столовую сейчас с горкой, с дровур. Сыр кормовой добавила пол чайной ложки на 51 курицу. Без горки. 0,05 грамм до 0,1 на одну курицу. Дрожжи кормовой тоже добавлю 1 столовую ложку с горкой. Сюда это хлебушек замоченный с мясокосной мукой. И что-то у меня маловато получилось. Я положила сюда комбикорм, вот этот, который они есть не очень хотят. Сейчас он здесь чуть-чуть как бы подразмокнет, они его с удовольствием съедят. Представляете, пришла сейчас забирать яйца, чтобы выпустить эту контролеру отсюда. А она вся в крови. Через она в сетке сидит. Вон, вся грудь, все в крови. То ли она здесь вырывалась. Это ж вообще... Я не знаю, может, она здесь хотела выйти как-то здесь... Да нет, она бы лапами тогда.
В общем, это дурдом. Или она дралась вот так вот через сетку, наверное, с кем-то. Ее тюкнули, что ли. Это вообще... А у меня с Валбрис еще эта кровоостанавливающая не пришла. А мне их кормить сейчас надо все. Она вся в крови, ее сейчас начнут, наверное, вообще клевать. Вон она вся. Не понимаю, как это произошло. И лучше бы, наверное, гуляла, чем в сетке была бы, да? Блин. Вы понимаете? Я сейчас ей попробовала вот так золой. Это что, какой-то дурдом уже вообще, правда, на прогулке. Садись. Господи. Вот, золу, вату. Вообще не понимаю, откуда у нее течет. Такое ощущение, что с двух мест. И отсюда, и отсюда. Ничего я и не промываю, потому что вообще... Опять она ее ест. В носу вся она запеклась. Держу, вот так пробую. Ой. Она еле дышит уже прям. Все в крови, блин. Все, тут опять кровью она залила. Пробую вот так вот, видите, теперь. Все, в носу дышать ей опять нечем. Все вот. Давай. Это же вообще закрыла специально, чтобы она ничего с ней не было. Она и там каким-то образом учудила. Ничего не понимаю, понимаете? Сколько же она опять крови потеряла? Я, не ходила каждые 5 минут туда. Я пока мешанку тут делала. Тихо, тихо, не вырывайся. Все меня опять испачкало. Вот, видите, отмывала все это. Вон весь стол, он все в крови. Полы опять кровью залила. Нос надо, главное, оттереть, чтобы дышать было чем. Стой ты, спокойно, посиди. Лучше бы и не закрывала, да? А без нее там порядка, кстати, нету. Там кто-то тоже начинает рыть, что-то копать. Я видела даже, кто там эти. Которые... Да, у нее весь нос запекся кровью. Кровь все равно идет. Но единственное, что она подралась через сетку. Они дерутся через сетку хорошо там. Ну, как он ей хохолок через сетку? Может, она просто зацепила об сетку, может быть? Да что, она мягкая. В общем, я не понимаю. Ладно, я выключусь, я потом скажу, сколько я что держала, вам расскажу. Потому что это очень долго. Поковыряла я ее из носа, все вытащила. Вы знаете, а мне зала помогла. Вот так вот. Видите, на вату. Не как я башкой туда ее, головой кунала. Вот так вот, я только боюсь как бы в глаза. Конечно, попадает, но я потом вот так вот все сдуваю ей. Не знаю, насколько чего. Я просто вообще теперь не понимаю, где у нее течет. Вот в данный момент я не понимаю. Такое ощущение, что у нее еще где-то. Тихо, тихо. Нос, нос совсем прям вот забит. Ну, надо сейчас сначала успокоиться кровь, потом я уже ей нос промою. В глаза есть зала пойдет. Хотя, когда они купаются, они же, может, они, конечно, прикрывают
глаза, когда купаются. Но мне кажется, всегда я боюсь, как же они так купаются и друг другу в глаза и песком сыпят. Закрыла глаза. Зачем ты глаза закрываешь? Не пугай меня. Это вообще... Ну ладно, у меня, смотрите, получилось. Зала все-таки надо было зажимать. Наверное. Ну что ты? Так, все, ладненько. Я пошла, видите, мешанку им давать, чтобы ее отпустить. И яйца забрать, чтобы она их не прибежала. В общем, помогло. Помогло. Представляете? Так, ладненько. Спасибо, мини-фермочки. Канал мини-фермочка, спасибо. Елена зовут. Чей канал мини-фермочка? Да, контролерик? Скажи спасибо огромное вам. Опять все надо мне менять, а все опять тоже в крови. Так, ладненько. Положила как смогла вот сюда, 3 тарелочки им поставила, успела как-то закрыться. В общем, пойду туда теперь раскладывать. Разложила девчоночкам. Сережа так чихает, очень сильно чихает. Прям чихает и чихает. Может, у него что в носу там вообще застряло? Надо будет взять его посмотреть. Ну, а что у него может в носу застрять? Фаворитик наш. Мелкашек маленький. В общем, вот такие вот дела. Вон, чихал сейчас как. Зачем же ты девочку-то обижаешь? Прям слышишь, как он тёх. Ну вот сейчас вот не видно было. Прям как человек чихает. Вот видите, чихал как. И так очень часто он делает. Прям чихает и чихает. Но не гремит хотя бы, мне кажется, так, как было. Ой, не знаю. Надо пойти свет включить. Здесь уж так темновато становится. Забыл, бежал сейчас пока с едой. Надо уже... Пойду. Я контролерик, где мой? Будет сегодня мне брать. Вот она стоит, кушает. Надо будет мне сегодня, что ли... Пентавит у меня есть. Это все витамины, там, где группа В. Надо ей будет подавать хотя бы несколько дней. Что же она столько крови потеряла? Ну, вы видели, грудь вся красная. А сколько там, небось... Сколько там лилось? Ты летчик, космонавт. Он летает вот отсюда, прям он туда прилетел. Вот, надо ее витаминизировать, нашу эту контролерику. Надо камеру, что ли, поставить себе в курятник. Смотреть, что хоть происходит. Что случилось-то, вообще непонятно мне. Так бы можно было перемотать бы назад. Ну, она же все пишет, все равно камера. И посмотреть хоть, что случилось-то. А, маманька наша ходит. Вот маманька наша вышла, квохчилка. Квохчит. Вот нужны были бы кому-нибудь цыплята, у кого есть брудер, да, вот это. Я бы сейчас как под нее подложила бы, девчон, ну, этих цыпляточек. И еще бы в инкубатор бы засунула. Если кому-нибудь надо было бы по моему району. А я не знаю, где это искать. Но я уже ВКонтакте там сбросила
запрос на то, что, ну, там обрабатывается он запрос, что есть ли у нас какие-нибудь сообщества, я не знаю, ну, по нашему району, не знаю, как это делается, понимаете, мне и подсказать некому, потому что никто этим не занимается. Ну, из моих знакомых, допустим, никто не ВКонтакте, вот, там, может, как по объявлениям. На Авито я же не могу подать, допустим, такое. Вот квочка села на яйца, кому-нибудь нужны цыплята. Вот так, я же не могу так сделать. Ну, я имею в виду, как это спрашивать? Поэтому, ну, я просто, я говорю, этим никогда не занималась. Может, кто мне подскажет, как это вообще сделать надо. Так, ну как хватит, это что такое за драки у них тут? Так бы по району, да, может, кому-то надо, у кого-то, ну, там новое какое-то, чтобы кровь была. В общем, такие дела. Чучуколкин, смотри, он его погнал, а это полетел. Ты смотри, да ты-то зачем его трогаешь? Смотри, они вообще жития не дают. Ой-ой-ой. Бедный петух. Чего ты, мой зайчик, обижают? Обижают моего красивого мальчика. Его сейчас у одного получилось, тут же нет мужиков взрослых, он на нее... Ой, смотри-ка, танцует как. Сейчас, у него вроде как получилось по-быстренькому что-то. И затанцевал. Меня опять, наверное, это застеснялся. Так смешно это было очень. Рыжка, танцуй, Рыжка. Хороший мужчинка. Такой обходительный танцор. А ты чего? В общем, потекла она у нее опять. Сопит все. Мне написали сейчас. Марина мне написала, что надо спрей «Вторая кожа» купить. В общем, приклеила, я не знаю. Вот видите, сколько еще кровищи. По этим хлоргексидином я помыла. Приклеила губку ей. Почитала, помыла, не знаю. Вот с губкой она у меня теперь. Я же так ее не могу отпустить. Надо было, я не знаю, как этой губкой пользоваться. А времени разбираться было некогда. Я прочитала первые слова, что приклейте. Если кровь не остановится, что-то приклейте еще. Снимать не надо. Ну, в общем, не буду я сейчас аннотацию перечитывать. Губка, вы поняли, сейчас я... Вот. Получается вот такая вот. Вот. Понимаете, как бы, наверное, остановила. Но как, я же не могу ее оставить с такой губкой-то. Ну, в общем, надо разбираться теперь, что тут надо делать. Так, губку извлекают, ну, извлекла из упаковки непосредственно перед употреблением. Надо было, знаете, мне, наверное, кусочек маленький вот так вот вырезать. Ну, чтобы осталось еще на всякий случай. Я вообще сейчас мыла ей хохолок. Я не понимаю, у нее такое ощущение, что и здесь вот, видите, да тихо ты, сиди, отпустите, я тебя не могу. Они сейчас с нее и склюют. Если бы это у человека, да, было бы прилеплено, допустим, это понятно. Вот, что они говорят тут. Соблюдая правила асептики. Так, ничего не так мелко. Накладывают на кровоточащее место. Ничего не вижу. За очками мне некогда даже идти. Фу, вернее, искать ее надо отпускать. Это же надо в шкаф лезть. И прижимают. Ну, я имею в виду, надо идти, открывать очешник, брать очки. Так, и прижимают к нему в течение 1-2 минут. Или плотно тампонируют. Но я плотно тампернула. Кровоточащую поверхность. Извините, что так читаю, я реально просто ничего не вижу. Я вон уже и так далеко отнесла. Так, с последующим фиксированием. После пропитывания кровь губка плотно прилипает. Видите, она из-за крови, что ли, прилипает. Без крови она и не прилипнет. Плотно прилегает к кровоточащей поверхности. Если кровотечение не остановилось, можно положить второй слой губки. После остановки кровотечению губку можно не удалять, так как впоследствии она полностью рассасывается.
Размер и количество используемой губки выбирают в соответствии с размером кровоточащей поверхности. Я-то, видите, с дуру сразу прилепила. Мне и терпеть некогда было тут что-то вымерять. Она вообще там вся эта... Ну, текло сильно очень. Я не стала ничего снимать, как я тут мою это все. Ой, в общем, вот такие вот дела. Я думала, что у нее и вот тут, вот видите, подрыто, вот. Как бы странно, почему у нее здесь такая тоже вот штука. И вот что мне теперь делать, я не знаю. Понимаете, это же курица, я не понимаю. У человека, да, можно было как-то отрезать. Если я сейчас даже начну... Кровь идет через губку даже. Не понимаю я, что делать. Они сейчас ее склюют у нее. Посажу ее сейчас в коробку. Пойду посажу в коробку. И придумаю, как мне дальше быть. Она же дергается, понимаете? Она не дает мне даже... Не дает мне ничего сделать-то. Я не понимаю. Я даже... Это... Или подождать, может, посидеть. Вот, видите, кровь есть. Отрывается. Отрывается. То бишь я могу, если что, еще сейчас вторым слоем, наверное, положить. Сейчас я и витамины дам. Во, видите, оторвалась. Первый раз. Я вообще такого в жизни никогда не знала, что какие-то губки бывают. Так, сейчас я попробую, если она сюда еще приклеится. Вот, видите, все-таки. Но тут тоже какие-то царапалки есть. Сейчас попробую вот так вот еще. Приклеивается, представляете? Она, видно, с кровью как-то в реакцию входит, что ли. Так. Тихо, тихо, тихо. Ничего не понимаю. А нет, конечно, как желток. Подумать, что это что-то. Конечно, они с нее сейчас это все склюют. Так, о, представляете, что получилось? Я хотела опять золой, а потом думаю, ну ладно, уже губку попробую. Хотя зола, видите, на некоторое время помогла. Но, видно, действительно у нее там какой-то сосуд. В общем, вот такая вот она у нас теперь. Вроде... Не это... А так, видите, она чисто, да, она с кровью сработалась и прилипла. А так она вот вся эта, ну, просто так, как говорится. Вот. Видите, отрывается как. Моя девочка такая. Не знаю, сейчас, наверное, в коробке она начнет это коробку, наверное, все, наверное, обтирать. Как сейчас я вот это еще отдеру, попробую. Тихо, тихо. Сопит так странно. Ну как? В общем, не съела бы она еще тут кусок это отсюда. Очень плохо сопит. Вообще засопела вся. Не сожрала бы. Сейчас сюда еще. Вот здесь что-то мне не нравится. И как вот теперь за ней следить, чтобы она ее не съела? Начала, да, я идиотка, надо было сразу кусок оторвать. А я и, получается, тут ничего я не понимаю. Так, ладненько, подсажу сейчас. Принесла девчонкам покушать. Я все размышляю. Я не понимаю, как она все-таки поранилась так сильно. Тут, ладно, я чуть-чуть переделаю. Но не могла она сюда вот так вылазить и здесь где-то зацепиться. У нее как-то странно хохолок. Там везде какой-то покоцан. Может, она об сетку вот так вот бегала, вот так его терла себе и опять содрала эту болячку. Ну, хотя я видела, как они друг на друга через сетку, это, ну, вот видите, она, вот, допустим, сейчас идет, хочет туда вовнутрь. Может быть, подрались? Ну, а как она хохолок сюда, что ли, засунула? В сетку, я не понимаю. Я же ее специально посадила, чтобы ее никто не побил. Понимаете, она то ли окорябала, правда, то ли я не знаю. В общем, я не знаю. Сережа чихает, все, кашляет. Здесь вот девчонка у меня сейчас сидела, видите, яичко есть одно. Горячее еще совсем. Уже времени
Ну, очень много, даже стыдно говорить, сколько. И здесь у меня девочка тоже сидела. Ну, в плане уже спать совсем пора. Вот здесь сидела. А, она, наверное, сбежала, потому что я им на ночь поесть, как всегда, принесла. Так, в общем, вот такие вот дела тут. Маманька сидит, ушла теперь в другое гнездо. Водичка еще есть, но сейчас принесу. В общем, получается, контролер у меня дома в коробке. Дала ей тыкву поесть, сейчас яичко дам. Ну, в общем, такого вот, что, гречку сварить ей дать, чтобы кровь. Понятно, что гранаты, как я ей дам. Ну, я имею в виду такие вещи, как у людей, да, гемоглобин поднять. Я не знаю. Но буду ей вот так, ну, вы что деретесь тут? Вот, моя левая нога, зелененькая. Зоб хороший, ну, как прям полный такой, прям ровненький, как бы не как вот. Ну, и вроде веселенько бегает. Так что вот так вот. Походу на улицу ушел, что ли, там кричит, потому что пиратик вот сидит. Наверное, ушел, но я не знаю, я ему даже в раздумьях. Еще ему дать доксициклин или все-таки амоксициклин этот ему дать? Может быть, да нет, но они же однотипные. Я не понимаю, почему он ему не помогает. Или просто мало дней, да, наверное, прошло. Это наша вот лысая голова, все у нее хорошо тут. Зобик такой мягенький, хороший. И это вот что-то рот сидит, открывает. Переела, что ли? Да нет, у нее зуб вообще шикарный. Тоже рот открывает, сидит. Ну, я имею в виду, как типа зевают-то они. Ну, грубо говоря. О. Ой. Вот видите? Не понимаю я. Что вот у нее сейчас? Там все хорошо у нее. Так, ну, в общем, вот такие вот дела. Сейчас искали по аптекам. Что-то не сильно мы этот статин нашли. Там ездит где-то вообще далеко в аптеках он. В общем, заказали, нашли его на Озоне. Он, оказывается, и в Валбересе есть. Но в Валбересе чуть подороже. На Озоне есть. 5 пакетиков взяли статина. Что-то подрались тут. 5 пакетиков. Он в пакетиках. Ой, да что ты? Так, в общем, такие дела. Прошло уже много-много часов. Не знаю, сколько, не засекала. В общем, так она у меня в коробке сидит. Дала ей тыковку кушать там. Веселая такая. Сначала носом шмыгал, но он у нее подочистился. Водичку ей там поставила. Опять я буду ей опять давать пенталгин. Вот еще раз покажу, потому что там у меня телефон сел, когда я показывала вам. Вот с этой штукой как быть? Ну, видите, они говорят, они ее не отмачивают. Я не понимаю. Что делать? До талого ее держать тут в коробке. Не знаю, я ей яйцо уже положила, как подклад. Посиди. Посиди чуть-чуть. Я сейчас Сережу принесу. Буду... Дам ему в этот раз... Все, уже время прошло нормально. Там больше 12 часов. Да больше уже даже прошло. Я ему дам амоксициллин. Что-то из того он... Ну, не знаю. Мозг говорит, дай амоксициллин лучше. Да давай, ты, господи, кушай таблетку. Давай, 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 давай. Вот так целую таблетку прям не бояться. Она гладенькая такая, хорошая. Она нос у нее весь в тыкве. Водичка такая больше, чем чуть-чуть комнатная температура. Ну, такая комнатная. Ну, тепленькая. Ну, смотря у кого как дома. И она, мне кажется, чуть-чуть подхлюпывает. Может, нос потому что забит. Как-то вот так вот. Пей. Хотя так вот лью вроде на руку. Ну, какая-то прохладная. Ну, дома стояла. Я чуть-чуть из чайничка подогрела. Ну, по чуть-чуть так. Красотка наша. В коробке ведет себя спокойно. Прям от слова вообще спокойно. Здесь он еще, видите, красная кровь.
Никуда ей бегать не надо, сидит. Я даже испугалась за нее сначала. Глазки прикрыла, села. Так что буду ей пентавит. Пентавит можно часто давать. Ну, я имею в виду, хуже не будет. Я так очень много курс посла. Ну, когда рассказывала вам, пшеницы я пророщенной часто очень кормила. Ты что, обкакалась, что ли? Пшеницей часто. Ну, я каждый день начала кормить. Я же не знала, что там железо повышается очень. Вот, у меня очень много кур на ноги упали. Одну я так убрала. Отошли. Но я не знала об этом. А другую... И еще одна там была. Это они все в заперти сидели, без солнца, понятно. В общем, пенталгином я. Ну, я пентавитом. Пентавит давала. Но обязательно еще надо D3. Когда вот эти витамины даете, как бы нужен очень D3. Вот, но так как я даю 3 витамина, а там как раз А, D3 и Е. Так что у меня как бы получается. Сейчас вот она тыковку наелась. А завтра я ей закапаю в клюв, наверное, 1 капельку вот этого 3 витамина. Ну, не наверное, я закапаю. Давай, давай, пей. Сейчас Сереже тоже. Сереже сейчас дам витаминку и четвертинку амоксициллин. Я, знаете, что подумала? У меня... Сейчас я принесу. Сейчас вот рассматриваю эти таблетки, я не понимаю. Они, видите, 100 миллиграмм. Это же как бы мало очень получается. Может быть, зря ему по каким-то там по каким-то четвертинкам даю. Может быть, из-за этого у него ничего не проходит. Если он такой мелкий. Ну, понимаете, да? Типа, грубо говоря, детский, что ли. Ну, не знаю, какой уж как детский, сколько миллиграмм. Но не написано, что он детский. Может, поэтому он у меня никак не выздоравливает. А этот, видите, 250. Вот сейчас я дам амоксициллин. А это 100. Вот это я сейчас дам четвертинку точно. Потому что четвертинка, считай, будет как у меня. В общем, наверное, четвертинку. Слушайте, он у меня вообще загремел. Вообще загремел. Слышите? Весь гремит вон. Что-то я не знаю теперь, что. Я сейчас... Ну, даю же я тебе лекарство. Что с тобой? Сейчас дам. Четвертинку я все-таки дам. 250. Да, тихо, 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 тихо. Что ж такое-то? Я говорю, еще хуже не становится. У него хуже становится. Что ж, мне не помогает, что ли? Наверное, не помогает. Да тихо ты, тихо, тихо. Да, это уж хорошо получалось. Давай, так порядочно вел себя раньше. Тихо, тихо, все, все. Почему же не помогает ничего? Ну, тогда зад посмотрю, если это не помогает, не знаю, отсажу, вскрою вот эту банку свою с этим. Забыл, ну, я вам рассказывала, вот этот тюбик-то я большой купила специально для... Хотела сегодня, правда, ему вот это вот для уколов, которые дать. Ну, решила так, голова так сказала сделать. Тихо, тихо. Не вырывайся, не вырывайся. Слушайте, прям это... Не вырывайся. Да, наверное, это очень мелко. Ой, больно-то как сделал. Давай, давай, надо обязательно водичку запивать. Вот так вот. Давай, проглотил. Они, видите, как бы на одни болезни действуют. Ну, может ему надо, вот видите, другое лекарство. Да стой ты. Давай.
направление, может, другое. Потому что если за 3 дня не проходит, то это понятно, что дело уже в другом надо лекарстве. Так, не вырывайся. Давай, давай, я не буду тебе... Давай так, аккуратненько. Вот так вот. Они не любят, когда им пальцы в рот засовывают. Давай еще чуть-чуть, чтобы таблетка там растворилась. Да хватит вырываться-то, давай. По чуть-чуть так, чтобы... Бывает, конечно, когда вообще хрипят, но это когда уже совсем трындец. Тихо. Хрипит прям внутри весь. Ну, красавчик ты мой. Ой, господи. И это, забыл таблетку, эту витаминку ты ему, пенталгин. Ой, пентавит. Давай, давай, витамины тебе нужны. Будем принудительно так пить. Потому что вы есть ничего не едите. Давай, давай, как же мне тебе? Аккуратно, аккуратно, давай. Давай, она хорошенькая такая, гладенькая. Давай. Это трудно очень. Ну-ка, стой. Хорошо, еще так не вырывается, не убегает. Ну-ка, тихо. Господи. О. Положила. Кот рыжий там. Что надо аккуратно так положить, чтобы никуда не вдыхать. Ну, тихо, тихо ты. Давай запить таблетку надо. Ты чего так, как будто я прям тебе много? Я ж по чуть-чуть прям. Ой. Так что такие дела. У вас это будет чуть-чуть по времени. У меня это все не так просто это залить. Я там подвырежу. Тихо, вот это много, потому что очень мне раз приходится вот так вот делать. А он так все делает. Так, тихо, давай. Контролер хоть посидит, отдохнет, да? Ноги это отдохнут у нее. Она сейчас сидела у меня в коробке, там у меня одеяло было такой постели. Ну, конечно, она его уже все обкакала. Она так с удовольствием уселась. Скажет, мамка, что так раньше, скажет, нельзя было ее посадить, отдохнуть. Вот. А сейчас я ей опилок принесла. Таких крупных. Она села сейчас и не может понять. Ей, короче, на одеялке больше понравилось сидеть. Да? Чего ты котика боишься? Все, вышел воздух. Воздух, главное, вышел, а то я же, наливаю, он же не сам пьет. Вот так надо вот чуть-чуть помассировать, чтобы воздух вышел. Все вышло, Сережа мой хорошенький, заболел. Отнесла, в общем, Сережу, сидит моя девочка, видите, тут в коробочке. Какая-то коробка еще не очень большая. Отнесла Сережу, он как давай там чихать и кашлять. Ну и прям вот так вот слышно, когда вот видите, когда я его держала, не так. Я не знаю, что делать. Отсадить его, правда, и начать вот этим другим поить. Ну, то, что для них создано. Должно же помочь. Но единственное, да, я, походу, очень маленькое это делала пропорцию. Да? Контролерик маленький такой. Посидишь. Хорошенькая такая сидит, все главное. Да, яичко он ей подклад положил, но она его укатила просто. Да? Ходусая такая девочка. И что все-таки произошло? Видите, у нее, вот я хотела, я же вам так не показала, видите, у нее везде на гребне вот такие точки теперь. Может, она правда об сетку все обкорябала себя. Вот видите, у нее не было такого до этого. Не видно вам, наверное. Ну, завтра покажу. Вот видите, черные точки везде. Что это такое? Я не понимаю.
Этого не было вот до этого, когда я ей гребень весь терла. Ну, я имею в виду, до сегодняшнего дня у нее не было вот такого. Или она кровь, может быть, всю с себя потеряла с гребня, он у нее типа отсыхать начал. Видите, да? Сейчас укрупню. Вот, видите, везде вот такие точки появились. Везде. А раньше не было. Вот видите, черненькая, черненькая. Что это интересно? Это ладно, эти мужики дерут или там били ее там, когда она бегает. Вот, а вот это я не понимаю. И на каждом, понимаете? И вчера такого не было. Вот этих точечек. Я еще сегодня, когда ее промывала, я думаю, и вот тут, вот видите, не понимаю я. Так что вот так вот. Чего это такое? Был этот хохолочек у нее чистенький же. И что у нас сегодня по яичкам? Значит, наши старушечки снесли 7 яичек. У нас их 11 девчонок. Одна, правда, сейчас квочка. Но вот она не снесла себе яичко, чтобы сидеть. Вот вчера было. Значит, Супер Ники 8 яичек. Что-то вообще маловато. Супер Ников у нас 8 яичек. Что-то маловато. Вот, девчонок у нас 13. Ломан Браун у нас 9 яичек. У нас девчонок 13. И молодочки у нас 7 яичек. Девчонок у нас 10. Так, и в общей сложности у нас получается... Ну, у нас так было уже несколько раз. 31 яичко. Не забывайте ставить лайки, подписывайтесь. И всем пока-пока.